красоту, что дарит нам природа. Настояли солдаты в огне. Майский день 45-го года стал последней точкой в войне. За все, что есть сейчас у нас, за каждый наш счастливый час, а то, что солнце светит нам. Спасибо доблестным солдатам, нашим дедам и отцам. Недаром сегодня салюты звучат. Тесна отечественность, тесна наших солдат. Я фильм смотрела о войне, и было очень страшно. Вались налеты бойкими, и люди погибали. А летом дедушка сидел на куче медали. За то, что вместе со страной сломил целую медали, класть я лукой дедушку целую. Спасибо героям, спасибо солдатам, что мир подарили тогда в 45-м. Вы кровью и потом добыли победу. Вы молоды были, сейчас уже деды. Мы эту победу вовек не забудем. Пусть мирное солнце сияет всем людям. Пусть счастье и радость живут на планете. Ведь мир очень нужен и взрослым, и детям. Майский праздник, День Победы, отмечает вся страна. Надевают наши деды боевые ордена. Их с утра зовет дорога на торжественный парад. И задумчиво с порога вслед им бабушки глядят. Бабанан медалары күйіп, яна костюмна то. Тик бабанан разведчикнан тірсектен юксу куы. Батарвага ишен аңа унуа медаль биргеннер. Алар шукуркак бумаглар разведкада жиргеннер. Немец алтывына жиккен тел абапкайтан шакта. Бомбалар шакяк яорган. Тупталса сауда арта, менда шунда яраланган, бабанан сынар куы. Таза шакканише так бар, айкаган немец тылын. Яра килерде булган у, бик күп шәкәләр алган у. Яна батырыклар эшләп, медальләр таба барган. Мин сыкланып карыйм аңа, баһадир безнең бабай. Әмма үзек бик аз сүзле, мактамы бер дә алай. Здравствуй, воин победитель, мой товарищ, друг и брат, мой защитник, мой спаситель, Красной армии солдат. Всю войну в любом селении, в каждом доме и избе люди думали с волнением, вспоминали с восхищением и с любовью о тебе, и везде тобой гордились, и нельзя найти семьи. Дома негде б не хранились фотографии твои. Наконец-то в час желанный наши сбывшиеся мечты, в час победы долгожданный, в отчий дом вернулся ты. Что такое День Победы? Это утренний парад, едут танки и ракеты, маршрут, то есть солдат. Что такое День Победы? Это брачный салют, фейерверк летает в небо, рассыпаясь там и тут. Что такое День Победы? Это песни за столом, это речи и беседы, это дедушкин альбом, это фрукты и конфеты, это запахи весны. Что такое День Победы? Это значит нет войны. Майский праздник, День Победы, отмечает вся страна. Надевают наши деды боевые ордена. Их с утра зовет дорога на торжественный парад. И задумчиво с порога с этим бабушки глядят. Снаряды не рвутся, не стонет земля, и танков не будет пробита броня. Мы в мирное время сегодня живем, не прячемся мы под всецельным огнем. Тут ужас не знаем, но помним всегда, какие суровые были года, какую ценой в войне победили. Всегда будем помнить, где мы бы не жили. Всем низкий поклон, кто тогда воевал, кто родину грудью своей защищал. Герои войны своей дай отдаем. Мы им благодарны за то, что живем. С
Салют звывает тишину, поит твой классок в синем небе, давно прошедшую войну. Не забывайте, Россия, мы знаем, что вот науч, своих героев не забудем. Ваш вал им сегодня будет, грохотят 1000 орудий. Вазя валди гружи, худельзе зихедер, ташмампахи рожиси, вайвисе валяны мар, медность пуджи хуралзи, паян сан от пыза куяв, мухтав занав, пата солдат, шаржива, худаление жин тав. Dünya beni özgertti, yılamazqa iretti, gülmek jinin tasımı, belisi var yürekne, suğuşlardan zamana, tuktap tırgan arada, yaralarını yamaştırıp yataydım dalada. Koy deyip hatlar geldiler, yollar uzun idiler, kayttım bu salkaları, bu sık kabiri dediler. Eğer tağın kilseler, sağ deyip haber birseler, vulkanlarga kirer idim, şundadır ol deseler. Bir de dünya kirekni, yılamazqa iretti, koysa kızının kulu жылы, belisi var yürekni. День Победы, светлый праздник. Я ему так рад, потому что вместе с дедом еду на парад. Я хочу в строю военном вместе с ним пройти, знамя красной победы вместе с ним нести. Пусть мой дедушка узнает, буду я в строю защищать, как он, смогу я родину свою. Луч поляну осветил и ромашки разбудил. Улыбнулись, подтянулись, меж собой переглянулись. Ветерок их приласкал, лепестки заколыхал. Их заря умыла чистой, свежую росой душистой. Так качаются они, наслаждаются они. Вдруг ромашки встрепенулись, все к подружке повернулись. Эта девочка была не как все цветы бела, все ромашки как ромашки носят белые рубашки, все как снег, она одна, словно кровь была красна, вся поляна к ней теснилась. Почему ты изменилась? Где взяла ты этот цвет? А подружка им в ответ: вот какое вышло дело, ночью битва здесь кипела, и плечо в плечо со мной тут лежал боец-герой. Он с врагами стал сражаться, он один, а их 15. Он их бил, не отступил, только утром ранен был. Кровь из раны заструилась, я в крови его умылась. Он ушел, его здесь нет, мне одной встречать рассвет. Ну теперь по нем горю я, как чулпан звезда горю я. Войны я не видел, но знаю, как трудно народу пришлось. И голод, и холод, и ужас, все им испытать довелось. Пусть мирно живут на планете, пусть дети не знают войны, пусть яркое солнышко светит, мы дружной семьей быть должны. В России мест красивых много, но Татарстан не всех милей. Царица здесь одна, природа, здесь много рек, озер, полей. Леса богатые, густые, восходы солнца краше всех. И люди честные, не злые, здесь часто слышен звонкий смех. Тут матушка Казань столица, в округе много городов, но невозможно не влюбиться. Наш Татарстан, наш край хлебов. Мы лихо тоже повидали, земля стонала, плакала, деды там наши воевали, и кровь на землю капала, но не сломить наш дух татарский. Мы всех сильнее, мы все семья, и если слышим крик бунтарский, мы все пойдем, и ты, и я.
За Родину мы грудью станем, за наших матерей, детей. И никогда мы не оставим без помощи родных людей. Сейчас в стране все мирно, тихо. Наш Татарстан лишь лучше стал. И пусть обходит треть нас лихо, чтоб Татарстан наш бед не знал. Чтобы луга здесь зеленели, чтобы в горах звенел ручей, чтоб женщины тут песни пели, рожали славных сыновей, чтоб славился наш край прекрасный, и до скончания веков мы будем строить наше счастье и помнить мудрость праотцов. Постарела мать за 20 лет, а вести от сына все нет и нет. Но она все продолжает ждать, потому что верит, потому что мать. И на что надеется она? Много лет, как кончилась война, много лет, как все пришли назад, кроме мертвых, что в земле лежат. Сколько их туда несло, мальчиков безусых не пришло. Раз село прислали документально о войне, и все пришли в кино, и стар, и мал, кто бы на войну и кто не знал. Перед горькой памятью людской сливалась ревность рекой. Трудно было это вспоминать. Друг с экрана сын взглянул на мать. Мать узнала сына в тот же миг. Разошелся материнский крик: Алексей, Алешенька, сынок! Алексей, Алешенька, сынок! Словно сын ее услышать мог. Рванулся Стащеев в бой, стала мать прикрыть его собой. Все боялись, вдруг он упадет, но сквозь годы чался вперед. Алексей, кричали земляки, Алексей, просили, да беги. Когда сменился, сын остался жить, просит мать, а сын не повтори. И вот так он бежит, здоров, не ранен, не убит. Алексей, Алешенька, сынок! Алексей, Алешенька, сынок! Словно сын ее слышать не мог. Думаю, все и чудилось кино. Все ждала, вот сейчас в окно посреди тревожной тишины постучится сын ее с войны. Дочь обратилась однажды ко мне: папа, скажи, кто был на войне? Дедушка Леня, военный пилот, в небе водил боевой самолет. Дедушка Женя десантником был. Он вспоминать о войне не любил и отвечал на вопросы мои. Очень тяжелые были бои. Бабушка Соня трудилась врачом, жизни спасала бойцам под огнем. Прадед Алеша холодной зимой бился с врагами под самой Москвой. Прадед Аркадий погиб на войне. Вроде не все послужили вполне. Много с войны не вернулось людей. Легче ответить, кто не был на ней. Была война 40-х. Там насмерть дрались за свободу. За то, чтоб не было невзгод. За то, чтоб не было войны. На минах танки подрывались, солдаты насмерть там сражались, и 18 лет свои за нас отдали жизнь они. То, что случилось, мы не забудем и до конца помнить будем про подвиг тот 40-х, про тех, кого уж нет живых. Как надоели войны на свете, гибнут солдаты и малые дети. Стонет земля, когда рвутся снаряды. Матери плачут и плачут комбаты. Хочется крикнуть: люди, постойте, войну прекратите, живите достойно. Гибнет природа и гибнет планета. Но неужели вам нравится это? Война – это боль, это смерть, это слезы. На братских могилах тюльпаны и розы. Над миром какое-то время лихое, где правит война, никому нет покоя. Я вас призываю, нам всем это нужно. Пусть на земле будет мир, будет дружба, пусть солнце лучистое всем нам сияет, а войн никогда и нигде не бывает. На могиле в тихом парке расцвели тюльпаны ярко. Вечно тут огонь горит,
Тут солдат советский спит. Мы склонились низко-низко у подножия обелиска. Наш венок растет на нем жарким пламенем, огнем. Мир солдат защищали, жизнь они за нас отдали. Сохранить в сердцах своих память светлую о них. Кире, писка конкую, кире, писка сугаш. Безнеделек, як то матрутина, хімена, хам трамаш. Елбезур, джире пискин. Hesapsız bala bizde. Bir aslında dağlardan hem de genizden beş Moskova bilen dizimiz güzeldirmiş. Bastana el düzeciler gerekmi bizge suğuş. Когда еще белела мгла, то были женщины и дети, и эта девочка была. Сперва велели им раздеться и встать затем к рву спиной, но прозвучал вдруг голос детский, наивный, чистый и живой. Чего читаешь, снять не дядя, не осуждая, не броня, смотрели прямо в душу, глядя трехлетней девочке в глаза. Чего читаешь и смятением, на миг эсэсовец объят, рука сама собой с волнением, рука опускает автомат, он словно вском взглядом синим, и кажется, он в землю урос. Глаза, как у молодой чурки, смятение сильно произнес, охваченную невольной дрожью, проснулась выжившая душа. Нет, он бить ее не может, но дал он очередь спеша. Упала девочка в чулочку, нет, не успела, не смогла. Солдат, солдат, что если дочка вот здесь, вот так твоя легла? Ведь это маленькое сердце пробито пулей твоей. Ты человек, не просто немец, или ты зверь среди людей. Шагал эсэсовец угрюмо с земли, не поднимая глаз. Впервые, может, кто-то думал, мозгу отравленно зажглась. И всюду взгляд синий, и всюду слышится опять, и не забудется поныне чулочки дядя тоже снять. Тютин идет стихотворение Георгий Рублев. Это было в мае на рассвете. Нарастал у стен Христа рабой. Девочку немецкую заметил наш солдат на пыльной мостовой. У столба дрожа она стояла, в голубых глазах застыл испуг, и куски свистящего металла смерти и муки сеяли вокруг. И в Берлине под острелом полз боец и телом заслоня девочку в коротком платье белом осторожно вынес из огня. И погладив ласковой ладонью, он ее на землю опустил. Говорят, что утром маршал Конев Сталину об этом доложил. Скольким детям возвратили детство, подарили радость и весну. Рядовые армии советские, люди, победившие войну. И в Берлине в праздничную дату был воздвигнут, чтоб стоять века, памятник советскому солдату с девочкой, спасенной на руках. Он стоит как символ нашей славы, как маяк, сящего во мгле. Это он, солдат моей державы, охраняет мир на всей земле. Долгого Сима, 6 лет, стихотворение «Дети войны», Федоров. Жила на свете девочка по имени Танюшка, спала как ангел по ночам с любимой иглюшкой. Но вот однажды в темноте ее встревожил вой, и бомба люхнула на дом в кромешной тьме ночной. Вскочила Таня, все горит, а мамочка не дышит, и папа неживой лежит, дочь доченьки не слышит. Осколки черные, как ночь, родители слезили, но не задели девочку, как будто пощадили.
Подутно русские бойцы по улице пустынной шли, в разваленных руинах девчоночку нашли. С тех пор не стало Танечки по ночам покоя. В приюте девочка жила с поломанной судьбою. И каждый раз ложилась спать в слезах безмолвном страхе. Лицом уткнувшись в темноте, в руках начинали бэхи. Чего хотят все люди на планете? Чтоб по ночам